Ну, Васька не сильний, да? Mm -hmm. Ну, Вася це особенный. Спасибо я за. Уже это... я, я уже играю с этой. С играю уже. Вася то особенный. Да. Команда Васикс 3. А чим він особенный? Ну він смішний. Я з ним может дурачитися, все що хочешь робити. А сам мной что не можеш. А ти серйозний. В смысле, серйозний? Я серйозний? Я не могу перед тобой так творить, как с ним. Потому что, ты, потому что, может, ты ментально слабее, чем мы? Может не быть такое? Может быть. Еще. Или потому что, может, ты хочешь слушаться нас и повиноваться Иди нам? нахуй! Ты что за сука, накрутил? Слухаться, блядь! На... Ну что я себе накрутил? Ну подожди, ну я имею право говорить о том, что мы, блядь, лучше, чем вы. А я имею право сказать, что им я лохушка. И что? Лохушка? О. Скинула 150. Да, пришли, спасибо. Спасибо, Кит. А что, нет? А что, на что ты собираешься, Яс? Не важно, с тебя не должно касаться. Помнишь, как раньше, я Помнишь, как раньше сидишь, ты такая на стриме, это, когда ты на окна собиралась. сидит на стриме такая, сложила вот так руки. Ну, что, девчат? Что с вы мне на окна? Что с я, говорит? надо быстро все разру... разрулить. <реш> шось, скажи вы мне, что вы мне скинете, что я там здесь, Как-то вот глядишь там. Сейчас я планирую машинку себе купить, ебать. Мерседес GL, -ка. шось, что вы подкиньте, что я там есть, там какую-то курочку продам, что-то где-то, да? <реш> Солнечная, спасибо Дядь, большое. Тебе. Нина, спасибо большое. <смі> Только зашел уже ору. Що там пишут? Что пишут? Иди <смі> в тебе, тебе, тебе робота є. Юля, де нахуй сама гниляки перебирай. Я лучше не наїстиму. Команда <правда> нас іскри. Правильно. Солнечная, спасибо большое. Спасибо. Опять я замерзла. Команда x 3 потопайте все. Ребят, у кого у нас есть перчатки? Ладно, выходи от нее. У кого есть перчатки вообще? Опа, хорош. Хорош. У кого есть перчатка? После КТ уже никто не хочет на работу. Ну, Лиза вообще, да. Братан, ты здорово, братан. Спасибо большое. Пацаны, это не лот, это нет такого понятия, как донате лот. Лох, ма, такого, ну, не, ты не прав, ну ты не прав, братан. Ты не прав, это узкое мышление людей, блядь, лохов, каких лохов? Да, братан, донат это добровольное пожертвование, блядь подписчика своему, блядь, там, стримеру, своему блогеру и так далее, понял? В этом добровольное, так есть Википедия, Википедии, пропиши, что такое донат, в Википедии пропиши, что такое донат. Там четко сказано, что такое донат. Донат это добровольное пожертвование, добровольное, то есть без каких-то там мошеннических действий, без каких-то манипуляций. Захотел, скинул, захотел, не скинул. А тот, кто говорит, что она клянчит бабки, типа, то я считаю, это просто уже немножко жабка, жабка под душу, понял? Немножко, что кому-то кидают добровольно, а кому-то нет. А ты? Правильно, пацаны? Да ты правда, что ты на складбище оградки. Ребята, концовочка, ти, ты правда, что ты оградки, оградки под складбище поздавала, не? Кабина, я сейчас перезайду. Ты над кем издеваешься? Ты над с кем издеваешься? Ты кого преследуешь и издеваешься? <решит> <решит> Нахуй ты людей преследуешь и издеваешься над ними, я не могу понять. Так теперь перезайду, ты ждатимешь меня? Конечно, жду тебя, давай, полетели, ебать. Жду. А что ты говоришь, откуда я краду? оградки? С кладбища, говорят, ты где-то там сдала на металл, нет? Я ж биля кладу, на далеко живу. Алекс, Фокси, спасибо большое, братан. Я Серега, скорее девочки